снова сирена гудит. Раньше у нас не слышно было, сейчас опять слышно. И угольком мурчит. И стрельбища начались. Все затихло. Как хорошо, когда тихо. А у тебя мурчалка где включается? Вальков. Где у тебя мурчалка включается? Падай. Где включается? Ты что, не вылинял еще? Хвост длинный. Вальков. Трешься своим хвостом. Ладно. Это еще что? Это еще что такое? Кто громче, сирена или угольков? Я еще такого мурчания не слышала. Угу. Боже мой. Песенка на ночь. Мр. Вот, все накормлены. Пора подзарядить себе батарейки. Вот таким вот напитком. Життєдайний з ехіноцеєю. Это растворимый цикорий. Закончился у меня уже жидкий экстракт. Остался только такой. Очень полезная штука. Хорошо влияет на поджелудочную железу, на работу кишечника. Такая вот энергетическая, тем более. Раз с эхиноцеей закипел у меня кипяток. И на ужин я приготовила такие сырнички. Вот сюда можно добавлять еще и молоко, по желанию. Сгущенку там или любое другое. Все. Будет вам счастье. И тихий вечер, и спокойная ночь.